Да, это страшные звуки. Храпит добрая половина человечества. А что такое храп? Это вибрация небной занавески. Вот этот язычок. И слабость мышц глотки. А проблема не в звуке, а в том, что так дыхательные пути перекрываются. И вы не дышите вовсе, иногда по 15 минут в час. Мы будем задавать вопросы специалисту, которому пришлось разработать свою авторскую методику лечения апноэ и храпа. Это врач-вертоброневролог, кандидат медицинских наук Людмила Ивановна Можейко. По поводу храпа существует много народных шуток и способов лечения. Но, Людмила Ивановна, вы нам поможете взглянуть на этот непростой вопрос с точки зрения современной медицинской науки. Когда мы открываем полисомнографию, метод диагностики состояния сна, и читаем, что нарушения во сне апноэ бывают очень продолжительные. В течение вот у этого пациента в течение минуты регистрируется 36, и самая длинная продолжительность у него 56 секунд в минуту, или 20 секунд в среднем, или 56 он не дышит. Получается, что пациент в течение целой ночи может не дышать целый час? Да, и даже больше. У нас есть пациент, 80% времени ночью не дышит, у него сатурация кислорода 75. Первое, нужно исследовать краниевертебральную область. Область – это переходы позвоночника в череп. Эти два позвонка часто бывают в неправильном положении. На препарате это выглядит так. Здесь нет диска, только суставы. Это как локтевой сустав. Он весь на связках. И эта область очень подвижна. Чтобы голова не слетела с плеч при травме, сильном ушибе, мышцы, фиксирующие эти позвонки, находятся в контрактуре, то есть они находятся в сильном спазме, и позвонок сам не может прийти в нормальное состояние. Если позвонок все время стоит неправильно, то сосуд, вот эта вот веревочка, это позвоночная артерия. И потом она кровоснабжает головной мозг, заднюю часть, глубинную, древнюю часть, которая называется ствол. И в этом стволе находятся черепные нервы. И нерв, который имеет отношение к храпу, недостаточность этого нерва дает вибрацию. Все понятно. Проблема есть. А вот какие варианты лечения? Вот эти глубокие мышцы, они недоступны ни массажисту, ни остеопату, ни физиотерапевтическим методам. Проводится серия микроинъекций. И происходит расслабление мышцы, она расслабляется, в ней начинается кровоток. Болит-то, собственно, этот спазм, эти триггеры, то есть плотные участки мышцы. Я стараюсь в триггеры попасть, я их выискиваю как Шерлок Холмс, но мы называем мышечной мезотерапией. То есть мы делаем это глубоко, методично, улучшается и приток крови в голове, и венозный отток. Улучшается подвижность, разущемляются нервы. И питание ствола головного мозга дает улучшение нервации. Просто вот эти процедуры расслабления вот этих мышц на основании уже давало уменьшение храпа. Людмила Ивановна, я так понимаю, что у нас сейчас начнется очень важный диагностический этап. Да, у нашего пациента боль в шее справа. У меня бывает шум в ушах. Звон. Были ли какие-то у вас травмы, начиная с детства? Вспомните, пожалуйста, с раннего детства. Насколько помню, была травма, но я упал со стога сена и как раз вот на шейный позвонок, на шее. Сейчас смотрим амплитуду движения. При повороте головы вправо мы фиксируем вот такой угол. При повороте влево угол больше. Сейчас я сделаю то же самое с поворотом, только на уровне первого позвонка. Вот какой угол спереди хорошо видно. И вот какой угол. Процедура у пациента закончена. Мы делаем наклон головы вперед и просим пациента повернуть голову вправо. И такой же поворот осуществить влево. И мы видим, что оба поворота дают одинаковые углы. Тонус слабой небной занавески можно вернуть. Валентин Васильевич Соловьев – автор системы специализированных упражнений и массажных техник. Валентин Васильевич, у вас своя запатентованная методика лечения храпа. Это правда массаж? Значит, что такое храп? Значит, вот наше горлышко, маленький язычок. Когда мы стоим прямо, язычок у нас опущенный. Значит, если мы ложимся, когда начинает выдыхать, язычок маленький начинает вибрировать. Язычок
перекрывает дыхательные пути, горлышко, и человек задыхается. Методика как бы не такая уж сложная. Ослабленную мышечную массу вокруг маленького язычка укрепить физическими упражнениями. Да, это даже как-то слишком просто. А вы вспомните об этом, когда ваш близкий человек начнет выводить рулады. В этот момент у него происходят самые настоящие остановки дыхания. Существует много методов и методик лечения храпа, но я рекомендую вам выбирать самую эффективную. Медицинский центр «Динамика». Лечение головных болей, болей в спине, храпа и апноэ, детская неврология. Телефон 302 28 13. mcdinamica.ru, улица Восточная, 46.